Посмотри на мой кубик, там всегда 20. С этой бандой лучше вообще не связываться. Put up, put up, put up, put up. Oh. Yeah. Silent Go. Infernal Engine. Подпишись, если хочешь такие же криты. Всем привет! У нас идет третий этап битвы за корону. У нас еще топы не отбивали. Я, кстати, тоже еще не отбивал. Чтобы показать вам свои командочки, я пойду на среднюю линию. Собственно, в данном ролике и рассмотрим команды для средней линии. Если вы хотите поддержать канал, сделать вы это можете, просто введя мой код создателя в ежемесячном разделе магазина прямо в игре. Код вы видите на экране. Тем самым вы разблокируете себе скидочные наборы по очень выгодным ценам и получите подарок кубик Гелиолита. И вы можете осуществлять свои внутриигровые покупки по моей ссылке в описании каждого видео на платформе BuffBuff по очень выгодным ценам. Намного дешевле, чем в игре. Коды всех команд будут в описании. Первая команда — это горение. Я ее собрал просто ради интереса. Пить я и не буду, так как другие команды мне нанесли больше урона. Но если другие команды вам не подойдут, и у вас, к примеру, нормальная команда горения есть, то можете использовать ее. Тут у меня суть какая. Синарел будет полностью в атаку. Сколько можем, выжимаем. И он у нас ее будет раздавать соседним героям. Команда у меня через Ашетиуса, соответственно, Синарел стоит здесь, бафает Дурема и Ашетиуса. Ашетиус в урон, так как у меня вот эта перчатка, другой у меня нету нормальной, поэтому я брал таланты на Синареле, именно те, которые у него есть, чтобы он еще и дал усиление, такие как восстановление при ударе и вот этот баф на защиту. Он также висит как усиление и бафает вот эту перчатку. Дурем в шмотках чуть похуже, как-то так. Также точность. Такого количества хватает при условии, что у нас будет Пайкстон. Ну, в моем случае это Пайкстон. Он в сете на залив и с вот этим мификом. У меня получается 515 точности, из них 51,5 точности он раздает всем союзникам. Карф у меня тоже раздает атаку. И также вот эта перчатка вешает дебаф на увеличение получаемого урона. Также все тут в атаку и в точность. Тайминги использую вот такие. Если у кого-то есть варианты получше, можете использовать, поделиться результатом в группе. Будет очень интересно. Следующая команда — это команда неустрашимости. Тут у нас Эстайон будет бафать атаку всем, кто вокруг нее. Она у меня просвещенность, просто чтобы сет вот этот бафал сильнее. Чем больше вы просвета сделаете, тем лучше, потому что я сегодня даже на стриме проверял это. Так, вот эту рунку можно, кстати, тоже поменять. Так, сейчас я поменял руну, и получается у меня как раз кап по просвету. Больше 400 смысла особо делать нету. Я потерял немножко ускорения, но получил больше просвещенности. Соответственно, я чуть-чуть сильнее бафну нашу Гуинавивр. Также по поводу Гуинавивр все в урон, прям конкретно, как обычно. Ну, пачка с воронки, по сути. Также Настя. Тут она у нас с эти кукольников, все в атаку, чтобы максимально бафнуть именно Гуинавивр. Таривол также шанс крита, скорость атаки не забываем, и также он раздает у меня атаку. То есть руна здесь у него тоже атака, чтобы бафнуть именно Гуинавивр. Волк через щиты. Тут, кстати, талант можно поменять. Сейчас давайте это и сделаем, потому что у меня команда с воронки получается. Вот сделаем вот так. Тут, скорее всего, тоже сделаем вот так. Просто чтобы побольше бафать и так далее. Да, пусть будет вот так. Потому что таланты эти я использовал у него на воронке. Так, вернемся обратно к волку. Через щиты. То есть вот у нас на щиты и сет на щиты. То есть он очень сильно бафает. Плюс также за счет отхилов своих увеличивает атаку. Но сильно прям сходу он не будет апать, потому что у нас тут и эста. И, в принципе, выживаемость у нас. Простой вопрос, почему столько много саппортов? Ну, во-первых, чем больше у нас, ну, не в плане чем больше, когда у нас два саппорта, у нас у Джина мощнее баф, который он вешает. Это раз. Также я пробовал разные варианты, оставил и Маштура, и в 4 ДД я пробовал, и с Кульвида я пробовал. Кстати, да, по поводу Кульвиды, она тут как придурочная бегает туда-сюда, и с ней, короче, урона меньше, потому что 3 цели, она тут что попало вытворяет.
Вот поэтому Таривол, машина вообще держится до сих пор. Актуальный, молодец. Не хочет он сдаваться, ну и правильно делает. Поэтому в 2 саппорта именно в такой комплектации, чтобы максимально профит свой приносить. То есть тут щитовик, который очень сильно бафает, плюс еще баф атаки. Тут порезка идет за счет пассивки. И плюс продление усилений, ослаблений. Вот, и, соответственно, через таких саппортов, да, мы можем 3 ДД нанести больше, чем 4. И обязательно бьем именно правого. И именно при такой расстановке. То есть тут они прыгнут каждый куда и нужно. Все будут бафаться нормально. Вот, давайте сразу, наверное, вот так я сохраню. И сразу же тут и ударим. Я тут некоторые коррективочки внес, поэтому сейчас посмотрим. Было 7 миллиардов. Ну, в принципе, столько и осталось. Ничего не изменилось. И думаю, сразу-то сохраню. Так, код у меня уже готов. Все, погнали. Следующая команда — это у нас призыв. Также ничего не менял, по сути. Бернейт в разломе. Единственное, что мне не нравится, это то, что мне не хватает до 100% шанс крита. У меня его 85. Поэтому присутствует рандомность. Далее Синтрелия у нас раздает атаку. Плюс, в принципе, у нее все в атаку. И донатный артефакт. Ирзилас бафает Тиамат. Просто потому что, ну, так захотелось мне. Тиамат бафает всех вокруг. Плюс дебаф. И также ей там в атаку и плюс точность. По поводу тайминга. У меня Лильванис 5, поэтому она, в принципе, в цикл успевает 15 секунд. Единственное, что когда я делаю ровно 15, у меня начинает съезжать все. И Лильванис уходит вперед, так как она очень сильно заливается при 5-м пробуждении. И вот эти вот парочка даже с талантами на залив они не успевают. Поэтому пришлось давать 15,5. Вот при таком тайминге, в принципе, успевает. Если у вас не 5-е пробуждение, то ставим свой обычный 18-секундный цикл. Все у вас будет ништяк. Ну и, соответственно, и кота тоже. Тогда зацикливаем на 18 секунд. Когда 15, ну, смысла нету. Вот как-то так. Сейчас посмотрим, сколько в этот раз получится ударить. Почти 4,3 миллиарда получилось набить данной командой. Ну, в принципе, неплохо, неплохо. Призыв еще держится, молодцы, даже несмотря на то, что забрали у них призывную перчатку, которая была в прошлом сезоне, ну, ничего страшного. Держатся ребята, сохраняем. И третья команда, на удивление, это будет все-таки разъедание. Сакридея тут у меня максимально прям в атаку разогнана, она же ее, собственно, и раздает. Сет кукольника и артефакт ангелов. Рук также у меня тут что-то как-то тут я смог подсобрать. Он тоже будет раздавать. Да, броня на точность, потому что просто в допах нет нормальной брони у меня. Такая шмотка тоже чисто из-за того, что характеристики более-менее хорошие. 5 проков, шанс крита как-никак. Вверх, вот такой. Чисто статы, все, ничего большего. Ну и я хочу именно раздавать также атаку, так как, в принципе, 4000 атаки у него имеется. Как бы, что бы их и не подраздать, да. Рейта у нас кидает дебафы вот эти. По поводу, почему нет шмотки, которая раздает всем вокруг, потому что, блин, они тут тоже прыгают, черти куда. Не, ну, Суицидис можно забафать, да, если, допустим, на руку одеть такую шмотку. Я хотел это сделать, но у меня нет такой брони, что прям с хорошими допами. Поэтому просто бафнул Суицидис и все. Шмыгли. Ну, как сказать, что мог, то одел. Вот так. Очень плохо со шмотками, поэтому как-то вот так. Кстати, можно сделать заточку, да, наверное. А почему бы и нет? Все, вот такое вот у меня шмыгли. Не очень. Пришлось колокольчик давать, чтобы шанс крита поднять. Да и, в принципе, давать-то особо-то и нечего. Кстати, когда ставишь другие артефакты, которые полностью увеличивают урон команды, то, в принципе, общий ДПС падает. Поэтому все-таки прям сильно на шмыгли забивать не стоит. Так, ну и Суицидис. Вот такая вот. Тоже не хватает шанса крита. Но колокольчик ставить не вариант. Нам очень нужна именно вот эта поганка, чтобы была здесь. Тайминги вот такие используем. Получается, ультует сначала Сакридея, вешает свои дебафы, потом ядовитое болото кидает Суицидис и уже сверху потом атакует шмыгли. Ну и потом уже рук. Что-то там в разгон его делать, терять статы нет. Это смысла нету. Давайте отойдем от пачки с Джорном. Все, нет больше такого. Нужно делать и на нормальный тайминг, чтобы он утонул
тогда, когда именно больше всего настакано разъедания на команде, точнее на наших врагах. Вот, поэтому как-то что-то вот так. Ну, давайте посмотрим, сколько мы сможем набить данной команды. Итак, 5100 мы набили данной командой. В прошлые разы, кстати, удавалось и 5300 почти делать. Просто очень рандомность из-за того, что как бы и у Сецидис не 100% шанса крита. Шмыгли одета как попало. Ну и также у Рейты ракушка бывает то прокает, то не прокает, то еще что-нибудь. Ну, думаю, нормальный урон по сравнению с прошлыми неделями, конечно, вообще небо и земля. Именно по соотношению к другим командам. Понятное дело, что чем дальше, тем урон выше. Я имею в виду именно в сравнении с другими. То есть раньше разъедание было меньше, чем призыв. Вот сейчас уже призыва не обгоняют. Поэтому что, сохраняем. Итого 16400 у меня получилось набить. Все коды будут в описании. Всем спасибо за просмотр. До скорых встреч. Всем пока.